Друзья, всем привет! С вами Сергей. Сейчас буду подкармливать свои кустики винограда, которые побыли заморозком. Сейчас я вам покажу. Вот, здесь такие трохи подходило. Вот, вот так вот. Вот, чем подкармливать виноград правильно, чем я подкармлю свои кусты винограда. Уже более 15 лет занимаюсь виноградом. Вот, и чем сейчас будем подкармливать. Значит, у нас есть крапива, настойная крапива, две недели три. она переиграла, перебродилась. И так у нас есть куриный помет. Если у вас есть курвяк, там можно здесь едят. то тоже лучше брать курвячок, ведро курвячка. Или два века высыпает в емкость, наливает водой. Курвячок желательно долго не ждать, пока он будет горать. Курвяк желательно, чтобы он трошки промочился, а чтобы его можно расколотить, чтобы можно спокойно набирать таким черпаком. Вот. Вот такие Итак. Мы будем подкармливать куриным пометом. Так у меня есть крапивный. Вот такие лучше, они все одинаковые. Куриный трохи более ядроный, очень сильный. Его надо Желательно ваши кустики, ямочки пролить водой. Если у вас земля сухая, то обязательно нужно пролить литров 50, 60, 70. Пролить, чтобы у вас кусти, яма не было сухой, а было, так как у меня влажные дожди идут каждый день. Вот. И потом проливает и бороте 1 литр черпака. Я вам сейчас покажу. Я офигела. Берем ведро воды. И берем забираем... ага. Вот такой черпак, он такой черный. Выливаем на ведро воды. Это хорошо помешиваем. Вот. И сейчас будем высыпать, выливать вот туда Лунку делайте для себя на большую вот такую луночку, чтобы вода не растекалась по сторонам. Чтобы была ямочка небольшая, сантиметров хотя бы 7-8, луночку такую сделайте. Вот, и мы берем вот так вот дырочку и водой, и все краем краю выливаем. Вот. вот это ведра достаточно, чтобы полить кустик. Почему я поливаю именно зараз? Уже время прошло много. Вот. Именно зараз я поливаю. Потому что мои кусты побили заморозками и побеги сами совсем небольшие. Видите, какие они уже До метра, если меньше, есть некоторые почки, которые вообще не проснулись. Вот, поэтому я пролываю органичным удобрением. Вот, самое лучшее это органичное удобрение. Не поливаю, не подкармливаю микромафоской. Если у вас нет органичного удобрения, то можно и микромахоску. Берете жмену, жмену микрофо... И так аккуратно рассыпает и заливает ее водой. И она постепенно будет расставать, раставать. Вот. И тоже будет удобрение. Но я таким не пользуюсь. Это, я сказать, витрошка хороший. Микроморфозка, на раз не дешево стоит. Один килограмм стоит, если я не ошибаюсь, 150 гривен. 150 грн. на 1 кг микромофорки стоит, если я правильно не ошибаюсь. Вот, это измену две на кустик. Зачем мне эта микромафотка если у меня есть натуральная органика, которую я подкормлю, натуральную органику. Это самое выгодное, самое полезное и самое Классная подкормка. Я этим пользуюсь уже много-много лет, когда начала заниматься виноград. Сейчас скажу вам 2010-2009 начала только заниматься виноградом. Поэтому я всегда пользовался курением. А потом после курения я перешла на курверк. Курвяк нужно заготовить, надо приехать, забрать, взять, подготовить, насобирать, где-то можно взять. Вот. Это больше занимает все время. Вот так, друзья, вода упиталась наша, прекрасно ушла. Вот. И так далее мы будем дальше продолжать наши кустики. Вот там прямо дальше, дальше, дальше. Друзья, ну такое видео, коротенькое видео про подкормки винограда. Ну если вам понравилось видео, то конечно лайкос. И пожалуйста поддержите меня, подпишитесь на канал. Для меня это будет приятно, чтобы канал еще тоже порядка. Чтобы не пропустить новые видео, поставьте колокольчик. Ну, а вам всем, всем мирное небо, все будет Украина, до новых встреч, всем пока.